Парни работают. Помочь? Да, Мамур, поломаем. Да середку ломай, середку ломай. Мимо нее пройдешь. Да. Вода кончилась, да? Охуеть. Охуеть. Да, кто ж знает. Я сам в гостях. Ай! А что теперь делаешь? Ну, блядь, может, он там и был, хуй знает. Отойдите, остановлю баллон. Отойдите, там два баллона, что ты? Чего? Не понял. В смысле перекинулся? Не, еще нет. У них вода кончилась. Я вот понял, Они что... здесь ничего не делают, уже второй делают. Они что-то замучают, второй возьмут. Поехали, думаешь? Он сейчас захватится, да. Заходит, понял.